Трубный гул, рявканье и оханье. В национальном парке Беловежская пуща для гостей провели праздник «Рев оленей». Ценители дикой природы услышали брачные песни рогатых. В это время самцы благородного оленя вступают в брачный период. Как звучат их мелодии любви, услышала Полина Бабук. Гости из регионов Беларуси, России, из Польши и Италии приехали в Брестскую область, чтобы увидеть животных в естественной среде обитания. Праздник «Рев оленей» – бонус к осеннему путешествию. Мы уже бывали в пуще и слышали в вольерах только. А когда диких животных в их естественной среде получается наблюдать, это как-то поинтереснее. Масштабно, впечатляюще, когда ты среди живой природы, ты с ней сливаешься, слышишь звуки животных, и это удивительно на самом деле. Трубный гул, рявканье и оханье. Такие звуки самцы издают только в брачный период. Так они пугают соперника и привлекают самок. Брачные песни разносятся на несколько километров, а в одном месте можно услышать до 5 животных. У каждого оленя свой голос, и от возраста это отличается. Молодой, он ревет спокойно, без груботы, без хрипоты. Взрослый, старый, он уже хрипота добавляется. И олень, который возле самок, он еще там оббегает, определенные там звуки произносит, которые выдают его то, что он с гаремом находится. Во время гона самцы становятся менее осторожными, уязвимыми. Они почти не питаются, только пьют воду. На брачное поведение животных влияет и температура. Интенсивнее олени ревут при похолодании. Полина Бабук, Иван Турко, Мир 24. Олени полигамны, у самца может быть до 20 самок. Брачный период продлится примерно до середины октября.